Витаю студия. А изменивать звички я сегодня буду не сама. Поряд зі мною находится украинский секс-символ Олександр Кривошапко. Да, здрасте. Как часто ты користуешься презервативом? Раза два в жизни мне было. Ты должен сказать всегда. И всегда теперь будет. Зізнайся нам, как часто ты користуешься презервативом? Кстати, презерватив неотъемлемая часть моей хозяйственной жизни. Олександре, я пропоную тобі приєднатися до нашої акції Я це зможу і зараз на очах наших телеглядачів закластися зі мною, що ти зможеш місяць дотримуватися правил безпечного сексу. Саме інтересно така смужі На самом деле, це правильне двіження, та правильна движуха. Я в тобі не сумнівалась, а ось в суспільстві проблема безпечного сексу дійсно існує. Тож я пропоную тобі перевірити і запитати в людей, чи користуються вони презервативами. Звичайне опитування. делаем. презервативом? Ой, да, было. Можно и без презерватива. А не боишься инфекции, болезни? Я мне у меня немного партнерш. Партнерш? Ой, парт... Ну, у меня от... От... все, там уже нельзя говорить ничего. Это будет показывать, да? Ай, дорогой, где ты видел, чтобы у нас таборе пользовались таким? Мы тогда не рождали. Славься, там уже с ума сошли. Скажите, пожалуйста, вы користуетесь презервативами? Это кроме. Мы с ним нет. Сосия говорит, сидит, говорит, я так хочу, чтобы у меня криво шапка что-то спросил. Да, вот, супер, мне очень приятно. Давайте тогда с вами. Вы пользуетесь презервативами. <связывая> я слишком маленькая, что-то такого. Правда? Всегда. Выхожу, одел, <связывая> лег спать, одел. Мне не нравится. Вам не нравится? У меня просто. уже трое детей. <связывая> как вы относитесь к презервативам? Нормально. Вот, вот. Уровень подготовленности Здоровым людям не нужно. А вот молодость, Дэпан, не использовал, и приходилось к врачам обращаться. Несмотря на то, что у вас есть партнер, я вам все-таки подарю. Это наши отечественные подарочные кондомчики. Обещаю, носить его всегда с собой. Держи, это Хорошо, спасибо. Спасибо. Счастливо вам. я стесняюсь. Разве презервативы? Это стыдно. Это нормально. Это здорово. Да. Как символично, мы с тобой застрелились белья памятника кухань, Сподіваюсь, безпечного. А, это не просто набор железяк, я понял. Готов отчитаться. Угу. По парку прошел, кондомчики раздал. То есть их было 4 по 4, 16 штук разошлись в надежные руки. Парк защищен, парк спасен. Парк опрезервативлен. Я прошел, пораздавал кондомчики и заметил, что очень большое количество людей все-таки отвергает эти презервативы. Поэтому я решил стать резиновым проповедником. Мне нужна помощь в записи видео. Здравствуй, мой юный читатель Инстаграма. Сегодня я и Анечка предлагаем, а больше сказать заставляем тебя пользоваться презервативами. Ну, особо стояться сможу. Я також.